братан попал в какую-то секту, походу, поэтаркать и по снишочки почитать, но мне кажется, тут не все так просто. Там он хлопает, но непонятно чему. Вот посмотри сюда, что здесь написано. Я не делаю понятно, меня уже это настораживает. И тут по кругу такая хуйня. Садовое кольцо недалеко. Ёбаный в рот. Здесь кто-то ванну принимает, по-моему. Да, я, короче, в растерянности, в состоянии фрустрации. Не фрустрация, это обманутое ожидание, состояние в непонятном состоянии. А, вспомнил, фрустрацию. Они меня не возьмут. Куда нельзя, режимное учреждение. Говорят, надо Иришку подождать. Иришка чики-пики тут. Типа дневального, не знаю. Экскурсовод. Короче, в курс дела должен. Вот винил, пожалуйста, посмотрим. Рембо. С собой побольше взять. Это, блядь, современное искусство. Что хотел сказать художник? Здравствуйте, здравствуйте. Да, вот, наконец-то. Вы дождались, да, Ирина.